Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у меня будет на обзоре новый лазерный ЧПУ станок фирма Scalpfan модели SF-A9 и лазерный модуль с переключаемой мощностью 20-40 Вт. ЧПУ поставляется в предсобранном виде в большой такой картонной коробке. Вес коробки, по-моему, 11 килограмм. Доставляла все это фирма СДЭК. Прямо ко мне домой в квартиру приехали. Вот. Собственно, давайте быстренько пробежимся по комплектации. Не смотрите, что тут нету никаких пакетиков. Это я уже снимаю обзор после того, как я его 2 недели тестировал. Тут уже протестировал достаточно много различных материалов, о чем я вам чуть позже расскажу. Ну, давайте сначала по комплектации. Итак, собственно, у нас идет сам корпус ЧПУ. Отдельно у нас лежит ось X. Ее нам надо будет потом быстренько установить. Прикручивается на 4 винтика. Идет блок питания 24 вольта 10 ампер. Также у нас идет компрессор 24 вольта. Также тут на корпусе нигде не указана его производительность, но на сайте было заявлено 35 литров в минуту. Отдельно установил вот такой вот выключатель. Ну, о нем я чуть позже потом расскажу. Идет кабель USB. В комплекте у нас идет два варианта ножек. Вот такие вот маленькие на 4,5 сантиметра. У них откручивается этот резиновый подпятник, да, назовем его так. Его можно установить на вот эти вот ножки. Тогда у вас получается 11,5 сантиметров. Либо вы еще можете их накрутить друг на друга, и тогда получается, по-моему, 15 сантиметров. То есть можете выставлять высоту уже под ваши нужды. Так, отдельно у нас идут очечки. Вот такие вот очки. Я уже столько этих очков перепробовал. На моей памяти это 5-й или 6-й лазер. И у всех идут разные очки. Как по форме, так и по цвету. Вот, кстати, интересно, от цвета как-то зависит эта защита или нет. А здесь у нас лежит наборчик для обслуживания лазерного модуля. Тут у нас идет дополнительно одна линза, пинцет, прокладочки. Был у меня Scalpfan S30 Ultra, там еще в комплекте шли вот такие вот ёршики для обслуживания сопла. Очень удобно чистить этот нагар. И также еще шли вот такие пирамидки. Я достаточно часто ими пользуюсь, этими пирамидками. Ну, тут в комплекте такого нет, но я нашел выход, собственно, вот на балконе у себя отрыл вот такие вот гайки. Их можно ставить как вот так вот на торец, либо плашмя положить. И плюс использую вот такие неодиновые магниты. Очень удобно фиксировать какую-либо заготовку вплоть до 5-миллиметровой фанеры. Оно вот так вот примагничивает. И за счет веса вот этой гайки, то есть получается нету перекоса. Если у вас фанера немножко гнутая, то вот оно немножко ее выровняет. Вот. В комплекте у нас идет еще вот такая вот металлическая пластина. По-моему, это из алюминия она сделана. Очень удобно на ней гравировать, на ней не остается никаких следов. Плюс после гравировки достаточно пойти промыть с мылом, и все, у вас не будет никакого запаха. Потому что если пользоваться сотовым столом, да, он удобнее для фиксации заготовок, но, блин, у вас вот в эти во все соты остается куча нагара, и если вы где-то занимаетесь в домашних условиях, то потом как вымыть вот эти вот все соты. Мне больше нравится вот такой вариант, то есть я кладу какую-либо проставку, заготовка сверху и фиксирую магнитом. Вот. Ну, мне такой вариант больше нравится. Так, ну и что у нас тут еще осталось? Тут был комплект стяжки, кабель для подключения вращающейся оси Y, ключики и набор всяких инструментов, вот, отверточки, гаечки, винтики. Собственно, давайте теперь достанем этот аппарат и быстренько его соберем. Так, первым делом я установлю ножки. Я использую маленькие ножки. Ну, под свои нужды вы можете поставить и большие, но тогда учтите, что вам надо использовать какую-то прям жесткую поверхность. Желательно даже, наверное, может быть, на полу это делать. Вот, потому что я ставил высокие ножки и пробовал печатать на кухонном столе.
Вот. И на большой скорости у меня была большая вибрация на лазер, вибрация передавалась на стол, все это дело сильно вибрировало, и в результате получались огрехи печати. Вот, поэтому учтите этот момент. Сборка действительно достаточно быстрая, не занимает много времени, всего лишь надо прикрутить вот эти 4 винтика. Вот. Но справедливости ради, я недавно тестировал Acmer P2 на 33 ватта. Вот там вот была действительно быстрая сборка. Ось X уже шла в собранном состоянии. Все, что надо было сделать, это просто подключить лазерный модуль. Тут же, тут быстрая сборка, но не настолько быстрая, как у Acmer. Вот. Так, после сборки нам надо выгнать ось X в самый конец и проверить наше расстояние, чтобы у нас вот тут были одинаковые зазоры. Друзья, я только что вспомнил, что я не рассказал вам о самом главном. Коробку я уже разобрал, как бы обратно собирать мне не хочется. Забыл показать вам вот этого гиганта. Лазерный модуль с переключаемой мощностью. Вот есть у нас тумблер 20-40 ватт. Он просто огромный. Молодцы, они исправили свою, не ошибку, а недоработку. У них на предыдущих моделях фокусное расстояние надо было выставлять с помощью проставок. Здесь же они сделали вот такой вот поворотный флажок, назовем его так, да. К флажку есть замечание. Во-первых, он достаточно тугой. Сейчас он уже немножко разработался, но вот 2 недели назад это было прям достаточно туго ходил. При этом я пару раз, когда его поднимал, просто сдергивал заготовку, и его приходилось обратно позиционировать. Еще замечание к вот этому флажку, точнее к его форме. Вот видите, как она сделана. То есть самая нижняя часть, она как будто вот, отдельно получается. И вот когда мы позиционируем, уже вот так вот сверху смотрим, да, и кажется, что лазер не доходит до заготовки. Ты пытаешься его еще ниже опустить, а вот этот вот хвостик, он уже на заготовке. То есть, к этому моменту надо будет привыкнуть. И первое время я не понимал, что происходит, почему лазер не опускается ниже. Я же вижу, что тут у меня еще есть зазор какой-то, да? А вот она не опускалась. Вот. К модулю мы вернемся чуть-чуть попозже. Давайте пока закончим сборку. Так, лазер устанавливается очень легко, в отличие от S30 Ultra, где надо было фиксировать модуль 4 винтами. Здесь же вот установили такой флажок. У флажка есть еще особенность, если вы где-то там, неудобно он у вас спозиционировался, вы можете его немножко оттянуть и переставить вот как вам удобно. Тут есть пружинка. Вот, и фиксируется голова лазера. Производитель также предусмотрел тонкую настройку фокусного расстояния. Вот у этого крепления у нас тут установлен винт. И мы можем поднимать и опускать наш лазерный модуль для более точной фокусировки. Ну и все, что нам остается, это подключить кабель питания, а также трубку воздушного насоса. Так, вот я наконец и собрал ЧПУ. На все у меня ушло минут 15, наверное. Это при том, что я снимаю видео, еще вам тут параллельно пытаюсь что-то рассказывать. Вот. На самом деле все собирается достаточно быстро и просто. Но не за 1 минуту, как заявляет производитель. Так, давайте рассмотрим детали чуть поближе. Ось X у нас ездит по рельсовой направляющей. Скорость печати у нас заявлена 36 тысяч миллиметров в минуту. Это очень быстро. На осях Y у нас установлены ремни. Есть возможность отрегулировать натяжение ремней. Вот здесь вот с края у нас есть 2 винта. Сначала откручиваем этот винт, затем этим винтом подтягиваем. Вот, и потом фиксируем опять же этот винт. Еще интересная особенность на оси Y. Вот тут вот у нас, я надеюсь, будет видно, вот там пружинка есть. То есть сюда они установили дополнительный подпружиненный ролик, который регулирует степень натяжения вот этих вот ремней на осях Y. Чтобы включить ЧПУ, нам понадобятся ключи. Это такая система безопасности. Но на самом деле я не вижу особого смысла в этих вот ключах. Но даже если вы включите этот лазер без
программы, без запуска программы, ну вы его никак по-другому не запустите. Вот, по-моему, вот это вот лишнее. Где-нибудь ключ или потеряется, или, не дай бог, сломается, и вот что потом делать. По-моему, вот кнопки вкл и экстренная остановка вполне достаточно. Вот, ну, многие производители устанавливают этот ключ, ну ладно, пускай будет. У нас есть кнопка включения и кнопка экстренной остановки. Также тут есть несколько систем безопасности, таких как датчик обнаружения пламени. Если у вас вдруг загорится какая-либо заготовка, раздастся очень громкий сигнал. И также есть защита от опрокидывания. Вот такой вот сигнал. Лазер моментально останавливается и дальше уже работать не будет, пока вы тут не примете какие-либо меры. Блок питания не установили сбоку. Тут установлена антенна. К чипу можно подключиться как по Wi-Fi, так и по Bluetooth. С задней стороны у нас есть порты для подключения питания. Подключается сюда компрессор. И верхний порт это для подключения USB. Слота для карты памяти я нигде не нашел. Карточку сюда установить нельзя. То есть с чипу будете работать либо по беспроводной связи, либо по проводам. Вот. И еще тут есть у нас такая сертификат качества. Вот его тут они прошли. Лазер, видимо, испытывали перед отправкой. Сейчас рассмотрим компрессор. Компрессор практически точно такой же, как у Scalfan S30 Ultra. Единственное их отличие это вот коннектор подключения питания. Шланг силиконовый, достаточно широкий. К примеру, у Acmer P2 шланг для компрессора там сделан был из пластика. Вот, пластик сам по себе достаточно жесткий был, а я печатал на балконе. Сейчас у меня зима, минусовая температура, и шланг еще больше задубел. То есть, ну вот, силиконовый вариант мне нравится намного больше. Также установлены противовибрационные силиконовые ножки, очень замечательно гасит вибрацию. В принципе, сам компрессор работает достаточно тихо. Единственное, что когда мы его запускаем, он сразу и начинает работать. Работает в минимальном таком режиме. Производитель пишет то, что это благоприятно скажется на чистоте сопла. С одной стороны, да, сопло остается чистым, но с другой стороны у нас при гравировке появляется вот такой вот эффект. Тут я делал одна и та же гравировка, была одна и та же скорость, мощность и количество строк на дюйм. Вот, единственное, тут у меня был выключен воздух, тут был воздух включен на максимум, а здесь вот этот вот режим минимального обдува. Если мы вот посмотрим, вот есть небольшой ореол такой. Здесь ореол еще намного больше получился, потому что воздух выдувает и раздувает весь этот нагар в сторону. Вот, и нагар оседает у вас вокруг рисунка, и получается такой вот ореол. Тут нагара вообще никакого нету. Вот, но и качество печати, тут видите, у нас не такое четкое. Вот это прям вообще четкое. Плюс ко всему оно сделало более глубокую выборку. Вот тут прям палец, ну, бороздки такие чувствуются. Здесь же практически все гладкое. Здесь еще больше выбрал. Вот. И, собственно, ради этих целей, чтобы постоянно не включать, не выключать вот этот вот кабель питания, я установил вот такой вот копеечный выключатель. Почему производитель этого не предусмотрел? Я не знаю, ну сделайте вот какую-нибудь кнопку или тут на корпусе. Ну это же, ерунда стоит. У какого-то, по-моему, у Falcon 2 я видел, у него есть регулятор вообще мощности обдува. То есть можете регулировать его больше, меньше, либо вообще его выключить. То есть, глупая недоработка, но она реально вам упрощает жизнь. Также на каждой оси у нас установлено по 2 концевых выключателя. Здесь первый стоит, и там второй. И точно так же на оси X, но я не буду переворачивать, поверьте, они там есть. Вот. На моей памяти это первый ЧПУ с 4 концевиками, потому что обычно ставят в нулевом положении на 0X и на 0Y, когда
возвращается в положение дом, он у вас будет фиксировать. Тут же он, даже если вы где-нибудь стартовали отсюда, и он попытается выбежать у вас за пределы поля, его концевики остановят. Вот. Я работаю в программе Lightburn, устройство легко подключается. Нажимаем «Найти лазер». Она его без проблем находит, сканирует. И добавляем устройство. Наберем SF9. Поле у нас 40 на 40 сантиметров. И спереди слева начальную позицию. Next. Finish. Окей. Вот он у нас опознал и благополучно отправил его в положение дом. Важный момент. При первом включении этого лазера, когда я его только начал тестировать, у него заявлена максимальная скорость гравировки 36 тысяч миллиметров в минуту. Я там загрузил какой-то рисунок, сделал заливку, выставил максимальную скорость 36 тысяч в минуту, запускаю его, смотрю, как-то он медленно ездит. А перед этим у меня был Acmer P2, там 30 тысяч, то есть, мне есть с чем сравнивать. Думаю, почему ты так медленно ездишь? Начал сбрасывать скорость, сбросил там до 30, потом 20, 15, вообще не меняется. То есть вот он как ездил, точно так же он и ездит. Только ниже 10 тысяч он начал замедляться. То есть у него предел был где-то 10 тысяч миллиметров в минуту. Я думаю, что такое случилось? Может, написал производителю, снял ему видео. Вот, кстати, видео сравнения. Вот посмотрите, как скорость вообще не меняется. Вот, написал производителю, и пока ждал от него ответ, естественно, я вспомнил про инструкцию, мы же вспоминаем только, когда что-то сломается. Вот, а тут у нас, собственно, синим по белому написано, чтобы у вас была скорость 36 тысяч в минуту, вам надо прописать команду. Заходим в Lightburn, открываем консоль, макрокоманда. Правой кнопкой вот мы тут поставим, допустим, название 36 тысяч, и нам надо прописать вот эту команду. $speed равно 1. Окей. Вот, и теперь мы нажимаем вот это вот. У нас она пишет, что запуск потока все благополучно запущено, и теперь мы разблокируем максимальную скорость печати. Еще будет момент, если вдруг у вас все равно что-то никак не меняется, да, зайдите в настройки оборудования. Вот тут у вас будет закрытое меню, вот, Output Setup, и проверьте максимальную скорость, которая у вас выставлена на осях X и Y. Должно стоять 36 тысяч, а скорость ускорения 3000. Вот. И тогда у вас будет полностью разблокирована максимальная скорость печати 36 тысяч миллиметров в минуту. Кстати, инструкция достаточно полезная, она на иностранных языках, и русского здесь нету, но, в принципе, кто не знает английского, по картиночкам можно как-то понять. Вот. Тут есть варианты подключения по Bluetooth, по Wi-Fi. Вот, как работать с мобильным приложением. Я этим не пользуюсь, поэтому я это особо не рассматривал. Также у нас есть вот сводная таблица по материалам, с какой мощностью тут где что у нас гравируется, режется. Вот тут у нас есть по миллиметрам, по толщине материала все расписано. И, кстати, вот тут вот у нас еще есть возможная проблема. Мне вот этот вот пункт понравился, как часто надо смазывать рельсовую направляющую. Тут указано, что если вы будете работать ежедневно по 8 часов в день, то смазывать ее надо каждые 15 дней. Если вы будете работать 2 часа в день, достаточно редко им пользуюсь, то минимум 2 раза в месяц надо будет обслуживать рельсовую направляющую. Для обслуживания рельсы я использую тефлоновую смазку. Пользуюсь ее уже не на одном станке, и, в принципе, она меня устраивает. Наносится легко. Можно. Вот, и прогнали. Точно так же перевернуть и смазать с обратной стороны. Мощность лазера у нас переключается тумблером.
40 Вт, 20 Вт. Но тут есть свои подводные камни, так как ну вот вы можете переключить мощность на 40, а планировали гравировать на 20, да? В программе вы выставили там, пускай 70% у вас стоит. Вы запускаете печать, но у вас 70% будет не от 20 Вт, а от 40 Вт. И тогда есть большая вероятность, что вы просто испортите заготовку, как я это уже сделал, собственно, пару раз. Вот, даже запускал тестовые эти картинки, хотел сравнить там 20, как печатает 20 Вт на максимальной скорости и как 40 Вт тоже на максимальной скорости. Но при этом я тумблер не переключил и благополучно распечатал две картинки на мощности 20 Вт. Так, ну и давайте рассмотрим модуль поближе и заодно его сравним с 22-ваттным от S30 Ultra. В свое время, когда я его тестировал, я такой, о, ну ничего себе, какой здоровяк, да, ну вот вы просто сравните вот этих вот. Это я не знаю, блин, как лазерная пушка уже какая-то. Вот. Сопла у них практически одинаковые. Ну, у них разные линзы. Линзы тут не взаимозаменяемые. Тут другой формат линз стоит. Решетка радиатора здесь, они ее полностью изменили. Да и, в принципе, сам радиатор у них тут поменялся. Видите, тут такие толстые ребра стоят, и каких-либо трубок там мы не видим. Здесь же ребра у нас тоненькие, их намного больше, то есть площадь обдува у нас значительно больше. Вот. И плюс там вот еще установлены, не знаю, откуда будет видно. Да, вот здесь вот раз, два, три, по-моему, 4 медные трубки там стоят. Вот, то есть теплоотдача здесь намного лучше сделана, чем в 22-ваттной модели. Тут установлен кулер 60 на 60, здесь, по-моему, 40 на 40, ну вот для сравнения. Кабель подключения у них одинаковый. Кстати, я пробовал вот эту вот штуку запустить на поле 60 на 60 от S30 Ultra, и он запустился. Единственная будет проблема, это, конечно, вот как-то переделать подключение. Потому что у продавца, кстати, я уточнял, будет ли у них как-то комплект для расширения рабочей зоны, но пока что они сказали, что пока ничего нет, но, возможно, позже они сделают его. Установлен у нас бесщеточный кулер, 9500 оборотов в минуту, 24 вольта. Кулер тут работает значительно, ну не значительно, но он тише работает, чем на этой модели. Плюс офигенно они сделали, вот этот кулер, он работал постоянно, лазер, даже если лазер был не активен, он просто мог стоять на месте, кулер молотил постоянно, и находиться с ним рядом, ну, напрягало, приходилось его выключать. Этот же лазер, когда поработает, он возвращается в положение дом, либо если вы его просто остановили, он останавливается. Еще 2 минуты он охлаждает радиатор и потом выключается, и у вас становится тихо. Вот это очень круто. Вот. Ну и сделали они еще вот эту вот систему позиционирования фокусного расстояния. Вот такие вот крепыши. Обслуживать лазерный модуль достаточно просто. Откручиваем фиксирующий винт и снимаем сопло. Сопло чистим под проточной водой, и как раз таки вот здесь бы пригодились вот эти ёршики, которые не поставляются в комплекте. Вот им просто замечательно вот прочищать все это сопло. Производитель, ну чё вы уже жметесь? Лазер не дешевый, но положите его в комплект. Вот. Так, оставляем сопло в сторону и затем скручиваем линзу. Линза тут точно такая же, как в Acmer P2. Вот. В Acmer P2. Для сравнения, вот эта линза от Sculpfan S30 Ultra. То есть сейчас я не видел, чтобы у них на сайте продавались эти линзы. Ну, если вдруг понадобится, то они, ну, точь-в-точь, как в Acmer P2. Можно будет их заказывать. Возможно, позже и у продавца появятся эти линзы. Вот. Линзу чистим ватной палочкой плюс спирт. Почистили и установили обратно. Также не забывайте периодически чистить сам радиатор вот здесь вот.
и с той стороны. Ну, естественно, насколько вам хватит, куда вы сможете подлезть. Вот. И устанавливаем все в обратном порядке. Ну и чисто для сравнения. 720 грамм и 840 грамм. Немножко попозже планирую сделать обзор Agmer P2 и Sculpfana 9. Они идут, в принципе, одного форм-фактора, практически в одной ценовой категории. Вот, думаю, достаточно интересно будет посмотреть. Ну, ладно, мощности мы коснемся вскользь. Понятно, что 40 Вт будет лучше, чем 33 Вт. Вот, но есть еще куча аспектов, которые было бы интересно сравнить. Так, ну а сейчас давайте я вам покажу, что я уже сделал при помощи этого лазера. Вот, собственно, моя любимица сделала вот такую многослойную картину. Это, по-моему, слоев 12, наверное. Использовал жесткий картон 2 мм толщиной. Вот. Отдельно будет видео, вот здесь я оставлю ссылку. Там будет видео, как все это дело вырезалось. Я буду прописывать мощности, скорости какие-то, то есть, ну, чтобы вам тут не загружать вас. Вот. В итоге прорезалось это все дело за один заход. Собрал вот такую вот картинку, склеил их и покрасил белой красочкой. Смотрится, ну, по-моему, очень круто. Сланец. Вот. На Wildberries продаются вот такие подставки, то есть вам ничего не мешает купить эти подставки, нанести гравировочку и уже продавать чуть-чуть подороже. Ну и как же было не испробовать мощность этого зверя. Вот у меня брусок 40 на 40 миллиметров, и он его прорезал за 3 прохода, прорезал полностью. Вот. Скорость была 200 миллиметров в минуту, 40 Вт, и мне понадобилось 3 прохода. Вот если вы видите, вот тут вот закончилось его уже фокусное расстояние. Ну, не то, что оно закончилось, а дальше идет уже расфокусировка. И к низу у нас уже просто оно горело дерево. Вот. Лазер справился, как бы, ну, я не знаю, резать такие бруски каждый день вы не будете, ну, просто один раз попробовать, на что он способен, это да. Вот. Обычный же мебельный щит 18 миллиметров, вот, он его прорезал за один проход, по-моему, скорость была 230 миллиметров, по-моему, в минуту. Вот за один проход он сделал чистенький такой срез, даже особо нигде ничего не подгорело. Вот. Ну, точнее, не подгорело, но если даже вот с этим вот сравнивать, видите, какая степень нагара здесь и здесь. Вот. Это все использовалось Constant Power плюс воздушный поток на максимальной мощности. Следующее, что я попробовал, были вот такие пробковые подставки под чашку и нанес на них милейшие котолапки. Я кошатник, поэтому извините, я люблю кошек. Вот вам подставочка, и на нее хлоп, котолапка. Из мебельного щита 18 мм толщиной сделал вот такой вот пазл, милейшее семейство зайцев или кроликов, не знаю, кто это. Вот. Места были вот проблемные места. Ну, тут видно, где место склейки ламелей было. И вот где клей, тут у лазера, конечно, были затруднения. Он какие-то места не мог прорезать. Где было чистое дерево, резал вообще без проблем. Вот, а тут, получается, до конца не смог прорезать. Ну, тут были небольшие перемычки, я их ножиком разрезал. И, собственно, вот такая вот милота получилась. Этот монстр справляется с брусом 40 на 40, поэтому 3-миллиметровая фанерка для него также не представляет никаких трудностей. Прорезал их за один раз, достаточно на высокой скорости, при полной мощности 40 Вт. И нарезал вот кучу таких милейших лисичек, занимающихся йогой. Следующее, что я попробовал гравировать, была сталь. Вот такие вот ножики сделал. Верхний ножик у меня был чистый. Ну, просто запустил лазер и все. А здесь я зарисовал рукоятку черным маркером и потом запустил лазер. Ну, и так лазер справился. Особых различий я не вижу.
Вот. Потом я помучил свою японскую пилу и нанес на нее вот такого волка. Тоже получилось достаточно круто. Тут рисунок был не полностью черно-белый. Это моя была ошибка, надо было его сделать черно-белый. Там было серый. И вот как-то серые моменты не совсем хорошо пропечатались. Вот здесь вот был серый момент. И здесь, точнее, не момент, а фрагмент. Вот они не очень хорошо пропечатались. И взял еще ложку. Вот, ложка у нас была интересна тем, что у нее, видите, неровная поверхность. И сделал вот такую вот гравировку на ней. Но вот тут вот рисунок полностью черный, достаточно такой контрастный получился. Здесь я выставил Constant Power в настройках Lightburn. И вот как она ее выжгла. Прям вообще классно получилось. Очень четкий, практически виден под любым углом. Попробовал им гравировать по стеклу. Все у меня получилось, результат отличный. Ну, в принципе, готовый бренд, можно разливать. Замечательный вот такой вот зубр получился. Зубр у меня был 150 строк на дюйм, а надпись «Беларусь» 200. И вот если вы поближе его посмотреть, уже видны сколы. Вот, то есть, ну, надо вот регулировать параметры, когда гравируете по стеклу. 3 основных параметра – это скорость, мощность и количество строк на дюйм. Играйте с этими параметрами, и вы добьетесь оптимальной гравировки по стеклу. Плюс дополнительно я еще красил черной матовой краской. И еще одно применение для дизайнеров, возможно, подойдет. Вот была взята старая джинса, и на ней нанесен вот такой вот мишка. Мишка был коричневый, но после стирки рисунок стал более белый. Вот. Отлично также выбрал это все. Также сделал брендирование блока питания. Вот. Не знаю, что это за пластик, тут нигде не написано. Ну, в принципе, с гравировкой он справился. Единственное, что я печатал, по-моему, без обдува, без дополнительного. Вот. И вот тут вот моментами, видите, наверное, пластик от температуры немножко подплавился. То есть, ну, надо искать какие-то оптимальные параметры гравировки. Также я попробовал сделать гравировку на максимальной скорости. Единственное, что переключал только мощность. Тут у меня 20 Вт, и здесь 40. Как видите, на 20 Ваттах некоторые фрагменты не пропечатались. Вот тут вот края, вот это. Да и, в принципе, рисунок такой более, как будто, как не в фокусе, не знаю, размытый. Вот здесь же у нас все достаточно четкое. То есть, ну, 20 Вт для такой скорости это много. На 20 тысячах будет отлично. Ну и последний тест я сделал на скорость печати. Взял вот такую вот дощечку, фанерку, формат ее А4. Напечатал вот такую гейшу-самурайшу, или как ее правильно назвать. Максимальная скорость 36 тысяч в минуту. И вот на этот рисунок у меня ушло 18 минут 25 секунд. Это очень хороший результат. Это прям быстро. Так, теперь поговорим о минусах, которые я заметил. Изначально вот эта голова, она была чуть-чуть завалена вперед. На качестве гравировки это никак не скажется, но вот если вы будете вырезать фанерку или даже вот попробуете сделать, вот как я вырезал этих зайцев, да, у нас получается вот так вот она уходит вот. То есть прямого угла у нас нету. Как-то регулировать эту голову возможности тут нет. Плюс у нее за счет вот этой вот одной точки фиксации голова, в принципе, вот в этих полозьях ходит достаточно свободно. Мы ее фиксируем. Вот, и голова у нас немножко смещается. И чтобы как-то выровнять этот угол, я между кареткой рельсовой этой направляющей и опорной вот этой пластиной вставил небольшой кусочек пластиковой карты. Он на всю длину каретки. Вот, и теперь у меня
угол в 90 градусов нормально получился. Что с этой стороны, что с этой стороны. Еще один момент. Кабели вот спрятаны в такую нейлоновую сетку, и при передвижении эта сетка трется о вот это ребро, и раздается неприятный треск. Ситуацию помогла исправить синяя изолента, и какие-либо трески, в принципе, ушли. Обязательно использовать синюю изоленту, другая не поможет. Ну, еще в минус запишу то, что у компрессора нету кнопки включения-выключения, либо регулировки как-то скорости обдува. Кнопка на самом деле нужна, поэтому она копеечная, могли бы и поставить. Вот. Но каких-либо других проблем у меня с лазером за время тестирования не возникало. Как бы все отлично. Ну что, друзья, нужно подвести какие-то итоги. Лазер мне очень понравился по многим моментам, начиная от его большой мощности, запас мощности тут прям огромный, справляется практически со всеми задачами, которые я перед ним ставил. Ну, единственное, прозрачный акрил, ни один диодный лазер на сегодняшний день еще прорезать не может. Гравировать без проблем, резать, к сожалению, нет. Скорость печати 36 тысяч миллиметров в минуту, но это прям очень быстро. Поверьте, я уже многие лазеры протестировал, и этот пока что лидер. Вот. То есть качество сборки, предсобранное состояние. Ну, ребята молодцы, постарались над этим лазером. Если они еще выпустят вот увеличитель зоны печати, там сделать его 800 на 400 миллиметров, то есть это еще больше расширит ваши какие-то творческие возможности. Ссылки на этот лазер я оставлю в описании под видео в первом комментарии. Там будет ссылка на официального продавца, на его сайт, либо же на AliExpress, ну, смотря где вам удобнее заказывать. На YouTube, по-моему, это сейчас первый такой обзор, поэтому я сделал его достаточно большим. Постарался рассказать вам о всех нюансах этого лазера. Надеюсь, обзор вам был интересен и полезен. Ну а с вами увидимся в новых роликах. Всем спасибо за внимание. Всем пока.